На конкурс дети читают стихи Фурсенко Ира, 9 лет, школа номер 22, город Севастополь, 4 А класс, Александр Сергеевич Пушкин, «Зимнее утро». Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой взоры, навстречу северная Аврора, звездою север явись. Вечер ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачной желтела, и ты печальная сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит, прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена веселым треском, трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, но знаешь, не верят ли в санки кобылку бурую запречь. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу неторопливо, нетерпеливого коня, и навестим поля пустые, леса недавно столь густые, и берег милый для меня.